Сутулится, и на шляпе его дерзкий привет. Неприветливо ветер целуется, доживая 20-й век. Руки в краске от свежей картины, ртом снежинки пытаюсь ловить. Беру пиво в чулке для мужчины. Друга надо срочно лечить. Другу плохо, он сильно болен. Он в запое без ночи и дня, и корить я его не волен. А вдруг ушла жена, я бреду по бульвару Гоголя. Казаки промокли уже, я не знаю, мало ли, много ли, надо слов на болевшей душе, листья клёна на белой скатерти. Я шарфом кутаю нос, ах, послать бы к такой-то матери этот вечный женский вопрос. Надо взять еще сигареты, курит друг и делает табак. Где ж найти на вопросы ответы? Одним пивом не обойтись никак. Соберу я друзей поболее. Нельзя друга бросать в беде. Вдруг забудет он все поневоле в легкой дружеской суете. Пусть возьмется время за дело. Кто теряет, тот больше найдет. А если все надоело, надо просто махнуть в поход. Пусть не сразу город отпустит и не примет потом сперва. Это время нужно для грусти, а после он твой навсегда. Пусть пропах заводским дымом на изломе страны боль острей. Легко остаться молодым и красивым, жить прожить гораздо сложнее.